Все-таки ви тренер, якось ви зараз зайшли, побачили, подивилися в очі хлопцям, що вони сказали, чому так сталося? Так а що дивитися в глазах Ну, У нас зараз така ситуація. Я скажу, що Чорноморець був більше мотивований. В принципі, ми предполагали, говорили на установці, що з перших минут Чорноморець попытається смяти нашу команду, забити швидкі гали. Ну, як воду глядели, так оно й получилось. Ну, ну что тут комментировать? Вы знаете, ну, все понимают, все видят, что недопустимые ошибки в обороне, я бы даже сказал, не то, что недопустимые, элементарные ошибки. И зараз прикра речь в украинском футболе, вот как ставки. Чи можете вы подозревать своих футболистов, что они начали зарабатывать гроши? Ну, знаете, много сейчас об этом говорят, но у меня в голове не укладывается. Я своим футболистам верю каждому. Если даже это где-то есть или происходит. Для меня это просто необъяснимая вещь. У нас, по крайней мере, ну, до сегодняшнего дня у нас была семья, единая семья. Так что я имею в виду команда, тренерский штаб, все работники, которые медицинский штаб, единая семья, у нас все открыто. Я не думаю, что кто-то занимается. Я не верю даже в это. Щойно ваш тренер головний сказав про таке неприємне явище в нашому футболі ставки. Можете подумати тільки, що хтось, можливо, міг зіграти на ставках в сьогоднішньому матчі, щоб заробити гроші? Це чесно страшно в футболі. Якщо люди виходять, щоб заробити гроші своїм програшем, я не знаю, як это обійснити. Якщо є якась солідарність, ти виходиш за свій клуб, за свій міст, і ставити ставки, це не то некрасиво. Вся команда бореться, там, хоче, виграти, там, старається, рвуть на себе. волосы, а кто-то там ставит. Ну, не знаю, по крайней мере, я как бы не слышал, но... Даже, как бы мы все, как я еще раз повторюсь, работали, играем. Ну, есть детские ошибки. Ничего будем работать.